Ну что, друзья, снова всех рад приветствовать. Давайте послушаем, как звучит группа «Технология» на вот такой вот союзовской кассетке. Запись 91-го года. Кассетка Chrome. Саундприз. Каждую ночь ты сидишь у окна, перемещая звезды. Каждую ночь тебе не до сна. Все это так серьезно. Я помню, я знаю, ветер в твоих руках. Искусственным раем бредер в своих мечтах. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, во что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Широки капель ночного дождя зашифровал надежду, выстроил мир, где ты умра. Что ж ты не спишь, как прежде? Скажи, почему ты медлишь исполнить план? Считая минуты, смотришь на пустой экран. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Нажми на кнопку, получишь результат, и твоя мечта осуществится. Нажми на кнопку, но что же ты не рад, тебе больше не к чему стремиться. Ну, как, друзья, вам звук? Делитесь в комментариях. Еще у меня вопрос. Я в данном случае ставил переключатель выбора пленки на феррум, а в следующий раз какую-нибудь другую песню с этой же кассетой я поставлю на хром. А при желании можете сравнить. Это часто задают вопросы. Мне лично, когда просто слушаешь, нравится больше, когда переключатель стоит на феррум, даже если запись была на хроме.
Вот как-то так. Что касается при перезаписи всевозможной, а в том числе через микрофон, да еще и на смартфон, то, возможно, звучание более агрессивное по высоким частотам. Ну вот вроде бы и все на сегодняшний день. Что хотел бы вам показать. Спасибо большое всем, кто смотрел, тем, кто подпишется и поставит лайк вдвойне. Удачи всем, хорошего времени суток и его препровождения. Бай-бай.